заниматься как, как меньше окружности тут снимать, а то мама меня наругает за то, что я снимаю кухню в неположенном состоянии. Ну, не в моем, а в кухне, Да. Короче, снова э... уж омлет, але там вот бачите колбаска вкусненькая. Тут еще есть сырок тут ну, не знаю, это 40, наверное. И там еще я добавлял учок. Вот это лук. Понюхайте. Ой, это интересно. Вот А вот деду моему кращенный не давайте лучок. А то будет неинтересно. Точнее, что очень интересно, но очень неприятно. Да. Короче, это что Я буду готовить. Мама сказала, что кушать не будет, поэтому вот тебя вся надеюсь вкуснятина будет вернее. если она не вкусная будет, то ну, придется съесть это а шо. Что... А да. Ну короче все, накрываем крышечкой и вот так вот, найдем все. На этом все.